Ви не виправний шопінгман і затята модниця. Ви хочете завжди бути у тренді? Немає нічого простішого. 10 хвилин разом із програмою Подорож у світ СПА, і ви знову на модному коні. Образ дівушки осінь зіма. этого сезона очень будет разнообразной, так как все-таки с лета нам перенес, перенеслись яркие краски, которые девушки могут носить, позволить себе носить даже осенью. Также очень актуально и модно носить животные принты. Конечно же, самый модный принт занимает принт «Рептилия», который у девушки делает такой очень загадочный, необычный образ. Також на перших местах будуть виділені многофактурні ткані, принти различные. Это даже будет занимать одну из перших ниш в моді. У салоні СПА райський уголок» Відомий український дизайнер Андре тан презентує нову колекцію: одяг для жительки сучасного полісу Smart Couture. Моделі ексклюзивної колекції поєднали у собі сміливі ідеї дизайнера: розкіш та комфорт. Це одяг для рішучих, вільних та чуттєвих жінок. Актуальні тренди стильні сукні та спідниці, насичені тони, сапфіровий, теракотовий та бірюзовий, сміливі експерименти із тканинами, витончені жіночні силуети та довершені аксесуари. Усе це ексклюзивна колекція Андретана у салоні Райський уголок». Также будут очень модные в этом сезоне пальто, которые будут украшать разного плана гипюр черного. Это черного, может быть, синего. Гипюр будет не только на пальто, так сказать, примерен, но и на спортивную одежду, которая будет дополнять особенным шиком эту одежду. Также девушка себе может позволить много аксессуаров этой осенью, которые, ну, конечно, нужно как-то подбирать по совокупности, так сказать. Ну, а в, в, принципе, сдерживать себя не нужно. Выбор очень большой. Ну, конечно, выбирать что-то из таких более теплых оттенков, а, но ярких. У своей новой коллекции Андре Тан лишился верным собі. Дизайнер пропонує модницям одяг сучасної жительки урбанистичного мегаполису. Также, если девушка хочет оставаться женственной и строгой, ей очень подойдет образ милитари, который как никогда в этом сезоне будет актуальный. Переважают теплые комбинезоны, фирмовые танівські сукни, а також костюмы-трансформеры. В этом сезоне девушки и женщины, которые выбрали себе любой образ в этой коллекции Андретана. Они могут выбрать себе любую одежду, начиная от строгих костюмов плать, и вечерних платьев, заканчивая оригинальным пальто или спортивным костюмом. У одязі від Андре Тана вы будете найяскравішою та найоригінальнішою на будь-якому святковому заході. Очень актуальна этим сезоном юбка-карандаш, которую вы можете одеть, например, если это будет строгая блузка, вы ее можете одеть на работу как дресс-код. Если вы оденете уже более вечерний вариант блузки, вы сможете в этой юбке выйти вечер, на вечер в кино, в ресторан и так далее. Что касается юбок пола, они также остаются актуальны. Ну, единственное, что у них цвета остаются немного приглушенные. Хотя у некоторых дизайнеров просматриваются также и белые цвета длинных юбок. Одяг от Андре Тана подкреслит вашу сексуальность и у той же час ваш индивидуальный стиль. Пасок подкреслит талию, а довжина сукни або спидницы сделают вас еще выше и еще стрункишую. Также очень модно в этом сезоне носить брюки с платьями. Почему это модно? Потому что все-таки женщины Дальнего Востока нам перенесли какие-то свои атрибуты, так сказать, в нашу европейскую моду. И теперь наши женщины также смело могут одевать эти вещи и весь этот образ, так сказать, запечатать большими объемными украшениями, которые можно носить как на груди, так и на голове. можно даже закреплять, некоторыми вещами даже можно закреплять волосы, которые создадут определений образ. Не варто забувати також і про невід'ємний аксесуар кожної модниці сумку на щодень або ж на святковий вечір. Конечно, в гардеробе девушки или женщины должна быть однозначно сумка на каждый день. А в этом сезоне, так сказать, модно-объемная сумка. В нее поместится все, даже то, что не нужно. Но это очень актуально и подчеркнет ваш образ на каждый день. То, что касается вечера, остаются актуальными также клатчи, но уже не обычных размеров маленьких, а уже такие побольше. Так сказать, сумка-планшет ее можно назвать. Залишается лише добрать модне взуття, и вы на вершине модного Олимпу. Ну, то, что касается обуви, у нас выбор тоже очень большой. Можно выбрать, так как из последних коллекций некоторые обувь даже нельзя назвать обувью. Это уже какое-то изобразительное искусство некоторых мастеров которая нужно носить, мне кажется, только на особые случаи. В выборе обуви можно себя не ограничивать. И в первую очередь то, что я бы хотела подметить, ее нужно выбирать так, чтобы она была вам удобна, и чтобы со стороны вы в ней выглядели очень эффектно и красиво, а не смешно. Это, мне кажется, первое, что нужно в выборе обуви. Эксклюзивный одяг от Андретана – Тана – это запорука вашего неповторного бездоганного образа, сильной и в тендітної тендитной в наше время модное быть очень легко. Главное, чтобы было творческий полет, так сказать, натхнение и желание девушки или женщины. Выбор очень актуальный. Не нужно себя ограничивать в цвете, в какой-то форме одежды. Нужно дать волю своим фантазиям и желаниям. Главное, чтобы это все подходило или под расходу, или как для вечернего варианта. Но обратно-таки, чтобы это не было смешно. А все остальное, я думаю нет, нет никаких проблем, можно носить все, что вам, так сказать, захочется и в том, в чем вам будет комфортно, это в первую очередь. Элегантный плащ пастельного кольору от Андре Тана – модный коник цієї осени. Женочный силуэт и оригинальный фасон Такий плащ у поєднанні із шиною хостинкою зі звіриним принтом зробить ваш образ ефектним та незабутнім. Доповнять такий ансамбль за словами відомого українського дизайнера Андре Тана, стильні аксесуари та модне взуття.